красивый пан, кого ж ты там видел, мой черный баран, кого ж ты там видел, там делал мой черный баран, кого ж ты там делал, мой черный баран, муку мало, мой милостивый пан, муку мало, мой милостивый пан, чем тебя били, мой черный баран, чем тебя били, мой черный баран, палками, сталками, милостивый пан, палками, сталками, милостивый пан, как же ты плакал, мой черный баран, как же ты плакал, мой черный баран, мя-мя-мя, мой милостивый пан, мя-мя-мя, мой милостивый пан. Над кем смеетесь? Над собой смеетесь? И нечего на зеркало пенять, коль рожа крива. Куда? Куда несешься, Русь, тройка? Доедет ли это колесо до Казани? Я вам пишу, что я могу еще сказать? Эй, подружка, налей в кружку, сразу станет веселей. Ночевала тучка молодая на груди утеса великана. Настанет времечко, когда мужик не Блюхера и не Милорда Глупого, Белинского и Гоголя с базаров повезет. Ай, моська, знать она сильна, что лает на слона. Мне осталась одна забава, пальцы в рот, да веселый смех. Куда? Куда несешься, Русь, тройка? Доедет ли это колесо до Казани? Самовар, лапти, матрешка, работа, давай, давай, водка, Пушкин, на здоровье, Гоголь, балалайка,
девочка, ребенушка, ну не дай бог погибнет. Мальчик, ребенушка, поднимается высоко, высоко, а потом вот так вот падает. Простите, катарка, родной. Вот это все. Это духовность пошла гулять. Да, в нашей месте гулять. Народ, духовность. Ну мы любим погулять. Гулять так гулять. Холодно. Совестно. Эй, Степан, не приходила сваха? Никак нет. А у Бордова был? Был. Шашлыч, нет, Фрэк? Там ж довольно. Начал уж петли метать. Что ты говоришь? Там ж довольно. Начал уж петли метать. Хорошо, не спрашивай, для чего был нужен барину Фрэк? Нет. Не говорю ничего там, не собирается ли барин жениться? Нет, об этом не заговаривал. Ты видел раньше его и другие фраки, что ж он для других тоже шьет? Да, фраков у него же много висит. А наш сукнот на них будет чай похуже, чем на мое? Чай. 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 Да, на вашем будет поприглядистее. Что ты говоришь? Говорю, на вашем будет поприглядистее. Хорошо, но не спрашивай, для чего мы барин из такого тонкого сукна шьет себе фраг? Нет. Не говорил ничего, там не собирается ли барин дискать жениться? Дискать? Дискать. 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 Я об этом не заговаривал. Да, так же сказал, какой на мне чин и где служу. Сказы, Бог. Что же он на это? Говорит, хорошо, я буду стараться. Хорошо. Теперь ступаем. Я того мнения, что черный фрак как-то солиднее. Цветные больше идут титулярные. Цветные титулярные. Прочие люске. Прочие люске. Молокососно что-то. Молокососно. Те, которые чином повыше, должны больше наблюдать, как говорится, вот этого.
Вот, позабыл слово. Позабыл слово! Хорошее слово, да, позабыл. Хорошее слово, да, позабыл! Да, батюшка, ушах ты не переворачивай. Да, батюшка, как ты не переворачивай? Без эполет. Эстебан Аваксу купил? Купил! Где купил? В той лавочке, при городе Горюшина, в Зесенском проспекте. Да, стой сам! Что ж, хороша Авакса? Хороша! Ты пробовал чистить сапоги? Пробовал! Что ж, блестит! Блестит, тогда блестит, хорошо. Хорошо, а когда он выпускал тебе вас, не спрашивали, еще мол, барину нужна такая пакса. Нет. Говори, ничего о том, не собирается ли барин дискать жениться? Дискать. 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 Нет, об этом не заговорил. Хорошо, открыть ступай. Кажется, пустая вещь сапоги. Пустая вещь сапоги. А так еще, если дурно сшиты, то рыжая вакса. Ну, если дурно сшиты, то рыжая вакса. Хорошо, в обществе не будет такого обращения. Не будет. Все как-то не того. Не того. Вот сейчас верно, если мазарит. Мазарит! Готов вытерпеть бог знает что, только бы не мазарит. Только бы не мазарит. Иван, ты сказал сапожнику, чтоб не было мазолей? Сказывай! Что же на это? Говорит, хорошо, буду стараться. Хорошо, теперь ступай. А эти хлопотливо, однако, черт возьми, ты шерифа. Кто-то сюда это? Кто-то сюда это? Кто-то это было исправно? Нет, батюшка, это не так просто, как все говорят. Нет, если бы я не хотел что сказать. Да. Старуха! Старуха! А приданное, приданное, расскажи-ка вновь. А приданное. Приданное. Каменный дом. Да помилуй! Да помилуй! Да помилуй! Да помилуй! Да помилуй!
мою душу. А ты думаешь, не бось? А ты думаешь, не бось? Что женить, бать? Что женить? Это все равно, что? Это все равно. Эй, Степан, подай сапоги! Эй, Степан! Натянул и пошел! Эй, Степан, подай сапоги! Эй, Степан, подай! Порассмотри! Ну так что ж? Посмотри! Посмотри! Подать кафтан! Ну, Пьере, вон, гляди, как паспорта выйдет, а вдруг хватит дождь. Хватит! Седой волос!